Շնորհակալություն. Worship is beautiful. Շատ լավ հարաբանություն էր. Oh, it's so good to be with you. Շատ հրաշալի է լինել այստեղ ձեզ հետ. Thank you for coming. Եվ շնորհակալ եմ գալու համար. How many of you in this room are singers and musicians? Որքան տեք այս սենյակում երգիչներ եւ հարաբանության անդամներ? I'm going to be talking about, tonight I'm going to be talking about in our first session, the Song of the Lord, the new song. And then we'll take a short break. And then in the second session, I want to be talking a little more practical about the song. And it applies to everyone. Եվ երկրորդ դասի ժամանակ կխոսենք հենց երգի մասին եւ դա բոլորին է վերաբերում։ Like Paul the apostle said he sang in the spirit more than anyone. Ինչպես Պողոս առաքյալն էր ասում, որ նա հոգում երգում էր բոլորից ավել։ And I have an international house of prayer. Եվ աղոթքի միջազգային տունը Everybody sings. Այնտեղ բոլորը երգում են։ Even Mike Bickle sings. Նույնիսկ մեր հովիվ Mike Bickle-ն է երգում։ Not good. Այդքան էլ լավ չէ, but he sings. Բայց երգում է. Because the song is powerful on the spirit. Որովհետև երգը զորավոր է եւ հոգու մեջ զորավոր։ And then tomorrow night, եւ վաղը երեկոյան, I want to get even more personal and I want to talk a little bit about my own journey into worship leading. Ես կկիսվեմ ավելի իմ անձնական ճանապարից, որ իմ փառաբանության ավակ որպես. And then the second session we may do a question and answer where we can kind of interact a little bit tomorrow. Եվ վաղը երկրորդ դասը արդեն կլինի հարց եւ պատասխան եւ կկարողանանք մի փոքր շփվել. So come prepared with any questions that you may have after tonight or anything that you want to ask. Այնպես որ պատրաստեք վաղվա համար ձեր հարցերը. All right, let's open up in prayer. Կսկսենք աղոթքով. So Holy Spirit, we continue to welcome you here tonight. We welcome you as the teacher. We welcome you, and we ask that you would take weak words and you would awaken the heart. Amen. Amen. So if you have your Bibles, I'm going to start in Isaiah chapter 24. Կխնդրեմ բացել ձեր աստվածաշնչերը Եսայա 24 գլուխ. I want to talk a little bit about one of the things I believe the Holy Spirit is doing in the earth today. Ես կխոսեմ Я хочу говорить о том, что Дух Святой делает в эти дни сегодня. The Holy Spirit is doing many things in the earth, right? Дух Святой делает очень много на нашей земле. But one of the things that he is doing is all across the earth, he is awakening the song of the Lord. Но одно из того, что он делает, это он пробуждает песню Господу. И Исаия, 24 глава. Исаия описывает то поколение, которое готовится к приходу Мессии. Ко второму приходу Мессии, когда он вернется как царь в Иерусалим. Isaiah spoke of this time period many times throughout his prophecies. Исаия говорил об этом времени очень много через своих пророков. And I don't know for sure if we are in the generation that Jesus is going to come back to the earth. И я не уверена, или мы являемся тем поколением, которое увидит физический приход Мессии. Но он говорил, что он вернется, и он вернется как царь, и утвердит свой трон, и будет править в Иерусалиме. Или он это совершит, или он является лжецом. И я не знаю, когда он это сделает, и я не знаю то поколение, которое это увидит. Но я знаю, что мы можем приближаться к этому ближе и ближе. Аминь. И даже через Евангелие Иисус говорил о том, что будет поколение, которое приготовит приход Мессии. И в книге Откровения мы видим это тоже. В
есть более 150 глав Библии, которые говорит о приходе Мессии, о его втором приходе. И если вы соедините вместе все четыре Евангелия, которые говорят о приходе Мессии, там всего лишь около 90 глав. Но Писание, оно наполнено многими стихами о втором возвращении Мессии. Я не знаю, ли я это увижу, это может быть через 50 лет, это может быть через 100 лет. Но когда мы готовимся к его приходу, эта среда на земле, она будет становиться все жарче и жарче. И Исаия 24 описывает те годы, которые ведут к возвращению Мессии. И когда вы здесь на земле смотрите новости, вам даже не нужно быть пророком, чтобы утвердить, что все становится хуже. Не нужно быть особенным пророком, чтобы увидеть, что все становится темнее и темнее. И даже Иисус говорит о том, что плевелы и пшеница, они поднимутся вместе. И тьма будет становиться сильнее и сильнее. Но в то же время свет будет становиться все ярче и ярче. Как будто бы Господь, Он проводит черту по песку. Или ты будешь радикально любить Его, или ты будешь радикально ненавидеть Его. И то поколение, которое увидит возвращение Иисуса, сказано, что цари тех времен, они будут вести войну против друг друга. Они не будут такими, что они не верят в Бога или не знают о Нем, но они будут питать ярость к Иисусу. И в Псалме 2 сказано о том, что народы восстанут против Него. И они восстанут против Него, Его книги и против Иерусалима. И они захотят стереть с лица земли память об Иисусе. Но также в этом поколении, которое увидит возвращение Иисуса, поднимется страсть по Нем. Это не будет пассивным поколением. Это будет поколение страсти. Это будет поколение огня. Истинные мотивы сердца, они будут ясны. И даже сейчас мы видим, как Господь, Он проводит черту. Или ты за Него, или ты против Него. И в этом поколении я верю, что будет очень сильное излияние Духа Святого. Будет пробуждение такое, которое мир еще не видел. И в книге Деяний сказано, что Он изольет от Духа Своего на каждую плоть. Сыновья и дочери будут пророчествовать. Они будут видеть сны. Они будут видеть сны и видения. И сказано, что в те дни даже будут знамения на небесах. Написано, что будет кровь, курение и огонь. Это будут знамения на небесах.
И в том поколении, которое увидит приход Мессии, люди не смогут отвергать Бога. Больше не будет культуры атеизма. Но это будет культура, которая духовно пробуждена. Доктрины сатанизма и всей тьмы, они будут подниматься выше и выше. Силы демонов, они будут высвобождены на землю. И в то же время сила церкви, она будет становиться сильнее и сильнее. И я верю, что даже стадионы на всей земле, они будут наполнены этой силой. Поколение, которое увидит возвращение Иисуса, оно будет духовно живым. Исаия говорит об этих временах. Исаия 24 глава, 1 стих. Я немного прочту отсюда. Вот Господь опустошает землю и делает ее бесплодную. Изменяет вид ее и рассеивает живущих на ней. И потом он идет дальше и говорит, и что будет с народом, то есть со священником, что со слугой, то есть господином его, что со служанкой, то есть госпожой ее, что с покупающим, то есть продающим, что с заемщиком, то есть заимодавцем, что с ростовщиком, то есть то и с дающим в рост. Другими словами, он говорит, что никто не избежит дня Господнего. Образованные, популярные, богатые. Никто не избежит дня Господнего. Бедные, подавленные, те, кто нуждаются, они не смогут избежать день Господень. День Господень придет на всю землю. И это темный день, но это великий день. Сказано, что это день радости его сердца. Это день его свадьбы. Но в то же самое время отец готовит свадебный пир для сына. Как духовный климат на земле будет становиться все сильнее, все жарче и жарче. И сказано в книге Агея. Еще один раз я приду и потрясу все, что может быть потрясено. Бог возьмет этот маленький глобус, как орех, и потрясет его. Он потрясет его. Он потрясет его. И все, что может быть сокрушено, будет сокрушено. Вся гордость, все превозношение, все, что есть в человеке, оно будет сокрушено. И только те, кто стоят на Его Слове и живут согласно Его Слову, они устоят. Никто не избежит день Господень. И Он продолжает и говорит. Земля опустошена в конец и совершенно разграблена. Поникли возвышающиеся над народом земли. И дальше он описывает очень грустную картину. И дальше описывается о том,
как празднование всей земли будет видно. И если вы прочитаете, это очень серьезная картина. И вы думаете: «Айзея, ну что же ты? Айзея, что же ты говоришь? Это слишком тяжело. Это слишком тяжело для меня». Но Господь говорит: «Будет тяжело». Потому что Он пытается привлечь внимание земли. И дальше в этой главе Он описывает, Он описывает землетрясение, настоящее землетрясение. И знаете ли вы, что единственная причина, по которой Господь использует землетрясения или национальные кризисы, это потому, чтобы заставить людей думать о вечности. Каждый раз, когда вы встречаетесь со страданием или вы встречаетесь смертью, вы как бы встречаетесь с Богом лицом к лицу. Бог вечности, Он смотрит на эту временную землю. И Он умоляет народы: «Обратитесь ко Мне! Обратитесь ко Мне! Обратитесь ко Мне! Я этот источник жизни! Я ваш Отец! Я ваш Отец от самого начала!» Но земля, наша планета, она любит слабость. Земля любит тьму. И в среде нашей земли есть эта свободная воля. И даже когда люди слышат Бога, они все равно избирают тьму. И Он потрясет землю, чтобы пробудить ее. И Он будет трясти землю и будет говорить: «Пробудись, пробудись, пробудись! Разве нет больше жизни, чем это? Вы же все умрете. Но вы будете жить вечно и вечно и вечно. Знаете ли вы, куда вы идете? Знаешь ли ты, что нужно выбрать день или ночь, жизнь или смерть? Пробудись, пробудись, пробудись!» Он потрясает землю, и Он потрясает финансы земли. И Он потрясает аморальность земли. И Он потрясает церковь, правительство. И Он будет трясти землю, как землетрясением. И будет взывать к нам: «Пробудись, пробудись, пробудись!» И Исаия описывает этот период. И потом 14 стих. Оно выглядит как хаос. Ниоткуда. Он описывает эти тяжелые сцены, и мы думаем: как же это тяжело слушать. Даже не хочется это слышать, хочется закрыть уши. И закрыть уши, и сделать вид, как будто бы это никогда не произойдет. Это тяжело, это сложно. Но 14 стих. Ниоткуда, из ниоткуда. Он говорит: в тот час они возвысят голос свой. Они начнут петь. Что? Они начнут петь. Что? Петь?
Ты не думаешь, что они будут прятаться в горах и не будут выходить оттуда? Не думаешь ли ты, что они будут очень-очень испуганы? Не думаешь ли ты, что они будут плакать и прятаться? Исаия говорит нет. В тот самый час, когда земля будет потрясаема, они поднимут свой голос, и они будут петь о величии Господа. Они громко будут восклицать с моря. Итак, славьте Господа на востоке. И имя Господа Бога Израилева на островах морских. От края земли мы слышим песнь. Слава праведному. Слава праведному. В час самой большой тьмы человеческой истории, когда цари земли, они метутся и поднимают вверх свои кулаки, когда люди земли разрывают его законы, разрывают его книгу, его правила, и сатана, он как бы изрыгает всю ненависть, которую он имеет. И когда само творение, оно стенает под тяжестью греха. В тот самый час ты будешь петь. Ты будешь петь. Ты возвысишь свой голос с уверенностью, с триумфом и славой. Почему мы будем петь в тот час? Не знаю, как вы, но когда я прохожу через кризис, я не хочу петь. Это не самая первая вещь, которая приходит в мой разум. Но он говорит, пой. Прославляй Господа на востоке. Знаете ли вы, что значит этот восток, восход света? Самая темная часть дня как раз перед восходом. Это самая тьма ночи. И Бог говорит, что когда самая темная часть человеческой истории придет, ты пробудишь восход в Его царстве песней. И от концов земли мы будем слышать эту песнь, от края земли. И давайте откроем Исаия 44. Исаия 44 тоже описывает эту часть времен. И в первых 9 стихах Исаия 44 Исаия описывает Мессию в его первый приход. Он описывает Иисуса в его первый приход. И сказано, что когда Он придет, Он не будет поднимать свой голос на улицах и творить революцию. Знаете, когда Иисус был здесь на земле, 3,5 года Он ходил по улицам Иерусалима. И его вклад или как бы влияние было очень-очень маленькое. Подумайте об этом. Он был Богом. Богом.
И у него было просто 12, только 12 ребят, которые следовали за ним везде. Это было 20 молодых мужчин в их годах. Это они хотели революции, они хотели переворот. Эти мужчины, они ждали Мессию. Они ждали царя Израиля, который бы пришел в Иерусалим. Когда они обнаружили, что Иисус был Мессией, они думали, что именно в то время царство придет в Иерусалиме. Они даже ничего не знали о кресте. Они даже ничего не знали потом о 2000-летнем времени. Если бы не только они об этом знали, они бы, наверное, не выдержали все. Но 3,5 года Иисус был тих. Что ему нужно было, если бы он только проговорил, 10 тысяч ангелов были бы тут же. Когда он пришел воскресать Лазаря, если бы он не сказал «Выйди, Лазарь», если бы он не произнес его имя, тогда все мертвые восстали бы. Он мог исцелить всю землю от всех болезней. Но он сделал очень, очень немного. Он не поднимал свой голос на улице. Он не творил переворот и революцию. Он не свергал правительство и не утверждал себя как царя. Пока еще. Он не сделал это пока еще. Видите, вот эти радикальные ученики, они, нельзя сказать, что они не поняли его. Они просто не знали, сколько времени пройдет. И они не знали, что это придет не только в Иерусалим, но во всю землю. 2000 лет от смерти Иисуса и его вознесения Иисус молится Отцу. Вы знаете, что Иисус — это мужчина. Это еврейский мужчина с коричневыми глазами невысокого возраста. С настоящими руками, настоящим лицом. Он человек. Он только в одном месте. Но его дух везде, но Иисус, как мужчина, как человек, он перед троном Отца. И он ходатайствует. И он молится. Отец, я так желаю. Дай мне народы, как мое наследие. Отец, я так желаю Армению. Дай мне Армению, как мое наследие. Отец, я так желаю Россию. Дай мне Россию, как мое наследие. Отец, я так желаю, чтобы они любили меня так, как ты любишь меня. Итак, 2000 лет он буквально молится и общается с Отцом. И в то же самое время мы знаем о том, так сказано, что Отец готовит свадебный пир. У нас есть Отец, который отправил Дух Святой, этого великого друга жениха, потому что Дух Святой — это друг жениха. И Он помещает эти семена Иисуса в сердца людей по всему лицу земли. И Иисус сказал, что Он не вернется на землю, пока Евангелие не достигнет концов земли.
Вы знаете, что разные миссии говорят, что за следующие 25 лет Библия будет переведена абсолютно на все языки этой земли и на все языковые группы. Это знамение времени. Иисус говорит, когда Евангелие достигнет концов земли, я вернусь. Исаия 42, с 1 по 9 стих. Исаия описывает первый приход Иисуса. Он не поднимал свой голос. Он не делал переворот и революцию. Но он был в тишине. Он пришел умереть. Он пришел как агнец. Он пришел как слуга. Он пришел как жертва. И через его смерть и воскресение Царство Небес было распространено по земле. Но в большинстве оно пришло в сердца людей. Но посмотрите на стих 9. Исаия говорит, что есть какое-то изменение. Он говорит, вот предсказанное прежде сбылось. И я скажу вам что-то новое. Прежде нежели оно произойдет, я возвещу вам об этом. И посмотрите на стих 10. Опять из ниоткуда. Просто из ниоткуда он опять начинает говорить об этом. Пойте Господу новую песнь. Хвалу Ему до концов земли. Вы, плавающие по морю, и все, наполняющие его. Острова, и живущие на них, и пустыня, и там, где обитает Кедар, и пусть возглашают с вершин гор. Он говорит, что не будет ни одного места на земле, где эта песня не будет слышна. Она будет слышна на островах, она даже будет слышна в пустыне. Она будет слышна в городах, и она будет слышна в поселениях. И вы знаете, что эти селения, где обитает Кедар, это исламские, особенно исламские. Даже в исламских нациях, даже там, где кажется, что это невозможно, песня Иисуса, Мессии Израиля, она будет слышна. Аминь. Господь, Он как бы возгревает песню. И стих 12. Да воздадут Господу славу и хвалу Его, да возвестят на островах. И посмотрите на стих 13. Опять внезапно есть ответ. Как Иисус сам лично отвечает через песню, которая поднимается по всему лицу земли. И там сказано, что Господь выйдет, как исполин, и как муж брани возбудит ревность свою, воззовет. Да. Он будет громко кричать и поднимет воинский крик и покажет себя сильным против врагов своих. Вот мы видим ответ Господа на эту всемирную песню любви к Нему. Как вот эти маленькие дома поклонения и прославления начнут распространяться по всему лицу земли. В
поклонении и в ходатайстве. Даже в исламских народах. Даже в селениях, даже в пустыне, даже в океане. Люди будут собираться в группы по 5, 10, 20 человек. Люди будут как Давид, они будут брать свои гитары или свое фортепиано. И стадионы, они будут собирать ходатаев. И дух и невеста, они будут говорить: «Приди, приди, Господь Иисус!» И в книге Откровения в самом конце сказано, что вся церковь по всему лицу земли, она будет стоять как невеста, готовая, приготовленная и ожидающая возвращения Мессии. Посреди самой темной ночи человеческой истории, в тот час будет сияющая невеста Агнца. И как песня Господа будет подниматься: «Приди, приди, Господь Иисус! Мы любим Тебя! Мы желаем Тебя! Мы за Тобой скучаем! Приди на землю! Приди в Иерусалим! Утверди Твое царство! Ты тот царь, которого мы так желаем! Ты то правительство, которое мы хотим! Пробуди этот восход!» Дух и невеста говорят: «Приди, приди!» И первое мы взываем: «Приди к нам!» Лично, ко мне лично, духом. А потом мы говорим: «Приди к нам, как пробуждение!» И потом мы говорим: «Приди для нас в небесах». Пусть небеса изольются на землю. Пусть небеса спустятся на землю. Мы хотим, чтобы Ты спустился и исправил все неправильное. Возлюбленные, когда Он придет как жених. Он придет как царь. И также Он придет как судья. Потому что Он унизит всю гордость человеческую. И возвысит смиренных и кротких. Он вывернет все наизнанку. И Он утвердит свое царство любви. И в этом будет править землей. Мы хотим, чтобы Он пришел как судья. Он говорит: «Долго я удерживал свой себя. Я 2000 лет, это долгое время». Народы говорят: «Его там нет». Народы говорят: «Иисус умер». Они смотрят на церкви, и они смеются. Как вы можете поклоняться мертвецу? Они говорят: он был просто учителем. Он был просто пророком. Он был просто хорошим человеком. Ой, возлюбленные. Он не мертв. Он не мертв. Он не мертв. Иисус из Назарета, Он живой. Я говорю об Иисусе, который ходил по земле. У Него до сих пор есть ноги. У Него до сих пор есть человеческое тело. Он живой. Он живой. Он живой.
И Он приходит. Он вернется, чтобы править землей. Он вернется, чтобы править землей в царстве любви. Он царь любви. Он царь любви. И Он возвращается. Он говорит, я удерживал мой мир долгое время. Но его глаза видели притеснение на земле. Люди восставали против Бога и говорили, ты даже не видел мое притеснение. Они обвиняют его, если ты благой, почему это происходит? Они говорят ему, если ты так добр, почему люди голодают? Почему дети страдают? И они начинают злиться на него, где же ты? Возлюбленный, он видит. Он видит, как богатые, как гордые, они унижают и возвышаются над бедными. Он видит, как жадные люди правят землей столетиями. Он видит, как пастыря в теле Мессии лгут церкви. Он видит. Он знает. Он говорит, я долго молчал и удерживался. Но когда песня покроет землю, когда Евангелие достигнет концов земли, когда послание жениха на кресте, когда этот агнец, который распятый, со своими руками, которые раскрыты, с сердцем, которое излито, он говорит, выходи за меня, выходи за меня. Творение, выходи за меня. Объедини себя со мной. И послание Агнца Закланного, когда оно достигнет концов земли, когда вся земля начнет отвечать ему и говорить, мы любим тебя. Мы принимаем твою жертву. Мы принимаем свободный дар спасения. И мы объединяем себя с тобой. Мы связываем себя с тобой. И повсюду, по всей земле будет песня любви. Это будет не просто песня войны, но это будет песня любви. Это песня всех песен. Как песня песней Соломона. Это песня любви между Христом и Его невестой. И песня поднимается от концов земли. И в Псалме 44 сказано, что Отец сам поет песню. И поколение, которое увидит Его возвращение, Отец будет в нем петь песню. В Псалме 44 сказано, что Отец поет. Мое сердце истекает добром. Я расскажу историю о моем царе. И отец говорит, что язык мой — это трость скорописца. И потом он смотрит на сына. И он говорит, опояжь себя мечом. Сейчас это время. Сейчас это время.
когда Отец поет и когда Дух Святой влагает эту песню в сердце невесты. Музыканты начнут играть согласно Духу. И тогда пророки начнут пророчествовать. В этой волне пророческой музыки. И ходатаи начнут ходатайствовать. И те, кто возвещают, они начнут возвещать: приходите, приходите на свадьбу. Те посланники, которые пойдут в горы, и которые пойдут по улицам и долинам, они пойдут к богатым и пойдут к бедным. Они пойдут к хорошим людям и к плохим людям. И они будут взывать: приходите на свадьбу, приходите на свадьбу. И когда все это начнет происходить в самом конце этой земли, Господь говорит: а сейчас я буду кричать. А сейчас я начну взывать и не удерживаться, как женщина, которая рожает. Он будет кричать. И книга Даниила. Мы видим, как Иисус приходит к древнему днями. И тогда Отец передаст ему свиток. И это книга Откровения. Он единственный человек, который достоин судить землю. Из-за того, что он был заклан, он достоин. Из-за того, что он доказал, что он — это Бог любви. Он истинен, и он праведен во всех своих суждениях. И тогда Отец передаст свиток Сыну. И Иисус, Он разделит небеса. Он буквально разделит небеса. Это не видение будет, но человек. Человек. Человеческое, еврейский царь. Он разделит небеса. И криком. Сказано, что при звуке трубном и с восклицаниями Он ответит на эту песню. Он ответит на эту песню любви по всему лицу земли. И что вы думаете, Он будет кричать? Он, жених. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Он вернется. Как ответ на эту песню. Не просто ли это? И это не просто о песне, но это о сердце поклонения. Это вся церковь по всему лицу земли. Она будет названа домом молитвы. Вся церковь. Это не просто молитвенные комнаты. Но вся церковь глобально будет домом молитвы. Это дом поклонения. Когда Господь примет эту песню любви, Он смягчит сердца людей, чтобы когда Он будет трясти все, люди не потерпели крах. Потому что вызов номер один в тот день, это будет искушение обидеться на Господа, когда земля будет трястись, когда люди будут умирать,
когда будут сильнейшие потрясения на земле, когда финансы просто сокрушатся, когда разрушится правительство, кризис номер один. Это будет гнев и обида на Господа. Люди будут настолько злы на Него, но будет песня любви. Мы знаем Твое сердце. Ты умер за нас. Ты страдал. Ты истекал кровью. Мы доверяем Тебе. Мы знаем Твое сердце. Ты царь любви. Мы не обижаемся. Мы не ожесточаемся. Мы любим Тебя. Мы желаем Тебя. Дух и невеста говорят, приди. И Он придет. Он придет, как муж войны. Первый его приход, он умер за любовь. И во второй свой приход, он будет сражаться за любовь. Он очистит землю от зла, от жадности, от унижения и давления, от бедности, от страданий. Он очистит землю, и он будет сражаться за любовь. И цари земли, они будут сражаться против него. Это будет реальная, настоящая битва на земле. Но в тот час мы будем готовы. Наши сердца будут смягчены любовью. Мы будем петь вместе с Отцом. Мое сердце преистекает добром. Иисус, Ты прекрасен. Ты настолько прекрасен. Ты прекрасен. И дух и невеста говорят, приди по всему лицу земли. Аминь. Давайте встанем. Я хочу помолиться за вас, и в следующем уроке я хочу рассказать о том, почему он будет использовать песни. Дух Святой, поднимите свои руки. Даже если вы не музыкант и вы не певец, вкладывайте в музыкантов и в певцов. Потому что точно так же, как Давид смягчал сердце Саула, и бесы убегали. Нам нужны пророческие музыканты. Даже если вы не музыкант и вы не певец, найдите музыкальные группы, в которые вы можете вкладывать. Возлюбленные, я вам обещаю, если мы даже найдем барабанщика, если мы найдем бас-гитариста, или тот, кто играет на клавишах, и кто играет на струнных инструментах, и на бряцающих инструментах, и если мы найдем певцов, церковь будет наполнена духом пророчества. Дух Святой, Дух Пророчества, Он обитает в этих волнах поклонения. Я хочу помолиться за барабанщика в этой комнате. Если вы барабанщик, поднимите руку. Давайте окружим этих барабанщиков, которые подняли руки. Пусть 5 или 10 человек станет вокруг барабанщиков. И положите на них руки. И вот там кто-то сзади есть.
Давайте убедимся, что каждый человек, кто поднял руку, имеет 5-10 человек вокруг него. Возлюбленные, нам нужен ритм небес. Нам нужны звуки небес. Нам нужны звуки небес. Это сердце Бога, которое бьется. Если вы проповедник, если вы учитель, если вы пророк, получите себе хорошего барабанщика. Поместите музыкантов в правильное место. Потому что дух пророчества обитает на волнах поклонения. Давайте просто прострем руки на этих барабанщиков. Дух Святой. Я прошу через всю Армению, для всей Армении, дай нам ритм небес. Дай нам звук небес. Дай нам ритм сердца Бога. Вокруг Украины дай нам сердце Бога. Вокруг России. Пробудись, пробудись. Как пророк, как пророк Эсеф, который играл на ударных инструментах, и он пророчествовал. И он писал пророчество. Пробудись, пробудись, пророчество. Пробудись, пробудись, пророчество. Дух пророческий, пробудись. Пробудись, дух пророческий. Пробудись, пробудись. Дух пророчества, пробудись, пробудись в Армении. Дух пророчества, пробудись, пробудись в России. Дух пророческий, пробудись, пробудись в Украине. Дух пророческий, пробудись. Приготовь путь Господу. Приготовьте путь Господу звуком небес, песней Господа, с ударными, со струнными, с трубами, со звуком небес, с криком и восклицанием хвалы, со звуком ходатайства. Пробудись, пробудись, дух пророческий. Пробудись, пробудись, дух пророчества. Аминь. Аминь. И сейчас мы возьмем перерыв на 10 минут. И потом у нас будет еще одна короткая встреча. Спасибо, дорогие друзья, что вы остались. И я только что говорила о том, что для вас это очень длинный вечер, и, возможно, вы уже устали, но спасибо вам, что вы остались с нами. И этот урок будет коротким. И потом будет время молитвы, и после этого я хочу встретиться с некоторыми из вами и помолиться. Я хочу поделиться с вами одним сном, который у меня был. И потом я хочу поговорить о причинах, почему Господь специфически или особенно использует музыку. И почему Господь использует песни. Где-то 15 лет назад у меня был сон. Кто из вас видит сны? Ух ты! Это знак времени. Вот я говорю о снах от Бога. Это удивительно. Это все выглядит на книгу «Деяния». Это удивительно. У меня немного снов,
Но у меня было несколько, которые были очень сильными и знаменательными. Вот этот сон мне приснился 15 лет назад. Я, когда ложилась спать, я размышляла о книге «Песни песней Соломона». Я просто повторяла фразы из этой книги. Я чувствовала эту сладкую любовь к Господу. И я не ожидала, что я получу сон. И внезапно я очень глубоко уснула. И это один из самых мощных снов, который у меня когда-либо был. Это как бы одну минуту я я не спала, и я размышляла о стихах из «Песни песней», а уже на следующую минуту я погрузилась в очень глубокий сон. И в этом сне я была в огромной мега-церкви. Это была очень огромная, большая церковь в Америке. И я стояла в конце церкви, сзади. Но все в этой церкви, они были из пластика. И они были как будто бы не настоящие. Они были не настоящие, как из пластика. И они даже двигались наподобие кукол. Было очень жутко, очень страшно за этим наблюдать. И у меня было такое чувство, что я хочу сбежать оттуда. Я ненавижу все искусственное. Я ненавижу этот пластик. И внезапно я начала слышать этот ритм. Вот так звучало. Я начала слышать этот ритм очень сильно. Этот звук был похож на звук барабанов какого-то... как военный барабан. И этот звук выходил изнутри меня. Но он приходил в то же самое время, как будто бы издалека. И внезапно мой адреналин, он начал подниматься. И я смотрю на всех этих людей вокруг, которые как из пластика, они не настоящие. И я понимаю, что мне нужно убраться отсюда. И я начинаю бежать под ритм этой музыки. И я бежала по направлению к этой музыке. И я выбегаю на улицу из церкви. Я выбегаю через двери. И когда я бежала через город, все здания, они начали таять, как воск. Все начало просто сползать вниз, как воск. И этот ритм, он становился все громче и громче. И мое сердце начало биться сильнее и сильнее. И внезапно я вижу, что я перед обрывом у порога или на краю кратера. Это была такая очень глубокая яма в земле. И оттуда выходил дым. Там был огонь. Оно выглядело как атомная бомба. И мое сердце, оно билось очень-очень сильно. И в этот момент я уже пыталась выбежать из этого сна. Я была напугана.
Я усипала, я розмишляла о пісні пісні Соломона. О таких сладких мислях. І внезапно я стою над обривом, і це все виглядить на атомний взрив. І моє серце просто виривається із груди. І я говорю: ні, я ближе не хочу підходити. І возле мене я ощутила присутствие. Я не видела, но я чувствовала это присутствие. И следующее, что я вижу, что я падаю в эту дыру в земле. Я падаю, и когда я ударяюсь о землю, и я смотрю вокруг меня, и там хаос. Там война, там кровь, там огонь, и там дым, там хаос. И я напугана. И я пытаюсь себя пробудить, и я пытаюсь вырваться из этого. И внезапно я смотрю, и этот ритм становится все сильнее и громче внутри меня. И я поднимаю глаза, и я вижу Господа. Я увидела Иисуса. И когда я увидела его, я поняла, что он и был этой причиной хаоса. Есть очень много причин страдания. Это гнев сатаны. Это грех человека. Само творение, которое стенает под этой тяжестью. И есть также гнев Божий. То Иисус не буквально и прямо был причиной этому всему. Но я знала, что Он пришел с войной. И Он также бежал под ритм этого звука. Когда-то вы видели, возможно, фильм, где показывают, как лев бежит, под ритм, как на канале National Geographic. Как двигается лев, возможно, вы видели когда-либо. Так двигался Иисус, но он был человеком. У него был очень сосредоточенный взгляд на его лице. Если вы мужчина, и у вас есть жена, и кто-то обидел вашу жену, и кто-то пальцем прикоснулся к вашей жене или вашим детям, вы знаете этот взгляд, который появится на вашем лице? Вы знаете эту ревность, которая поднимется в вашем сердце, если этот человек будет стоять перед вами? Вы знаете эти эмоции, которые поднимутся в вас, и вы знаете, что вы отомстите, и вы будете сражаться за справедливость. И вот такой взгляд имел Иисус. Он был очень сосредоточен. И я была настолько смущена. Я подумала: что происходит? Иисус, где моя песня песней? Я там размышляла о красоте, о цветах, о ароматах. И я говорила: а кто это? Кто это? И внезапно в моем сердце я начала говорить: что вообще происходит? Я даже не могла на него смотреть, я просто смотрела вниз, и я говорила: что происходит? Что происходит? А он прямо мне в глаза посмотрел. И он говорит: ревность по дому моему съедает меня. И
Я сказала: «Да, Господь, да, Господь». И я отошла назад и говорила: «Да, Боже, да». Я говорю: «Но в Тебе же нет зла. Если это все Ты, а что же тогда такое зло?» И он вот так рукой пронес и указал. И он указал на религиозного человека. И у этого человека, религиозного человека, вокруг него была как аура мира. Но это был ложный мир. Знаете ли вы, что в конце времен будет одна единая ложная религия, которая объединяет в себе все религии? И эта ложная религия провозглашала мир. И это была ложь. И Господь посмотрел на меня и сказал: «Горе тому, кто называет мир войной, а войну миром, и благословенны вы, кто не приткнется». И я посмотрела на него: «Боже, я не притыкаюсь, я не обижаюсь». И я сказала, я была смущена, но я сказала: «Боже, я знаю твое сердце, я не обижаюсь». И я сказала: «Если это то, что должно произойти, что ты хочешь, чтобы я делала?» И он посмотрел мне прямо в лицо. И он сказал: «Пой, Сион, пой! Пой, Сион, пой!» И внезапно я проснулась. И Дух Святой приговорил ко мне из Иеремии 50 и 51. Я не знала те места Писания. Но он проговорил мне очень четко Иеремия 50 и 51. И я проснулась, и я прочла эти места Писания. И там говорится о падении Вавилона. И в конце времен, когда Вавилон будет восстановлен, и когда мир соберется вокруг этой единой ложной религии, которая будет провозглашать ложный мир и ложную безопасность, и экономика по всему миру будет пытаться стать единой, многие люди, даже из церкви, они попадут в эту ложь. Но Господь свергнет это. И посреди всего этого будет песня. И вы знаете, Иеремия, глава 51, она говорит об Армении. И там на самом деле так и написано «Армения». Я не изучила это, чтобы знать полностью все описание. Но вы там есть в этой книге. Вы в книге. Аминь. Бог делает что-то. И я верю, что будет Божий остаток в Армении. Который будет сопротивляться Вавилону. Который будет сопротивляться этой ложной религии. И я верю, что это будет происходить и в Армении, и в церкви. И я знаю, что это такое удивительное время для Армении. Америки в книге нету. Большинство американцев это не осознают. Америки там нет, но Армения здесь есть. Аминь. Аминь. И одна из причин, почему Господь сказал мне петь, как я верю,
И почему он сказал Исаии, чтобы он сказал людям петь в это темное время? Я думаю, что есть несколько причин, почему Господь избирает песню. И в Ветхом Завете одна из причин, почему они пели, это чтобы помнить. Даже если вы не певец, вы помните песни, которые вы поете. Вы помните эти слова. Кто из вас помнит песни из вашего детства? Потому что дух человеческий, он музыкальный. Одна из причин, почему он выбирает песни, потому что вокруг трона, в Откровении 4, мы видим ту песню, которая продолжается испокон веков. Вокруг трона есть музыка, и есть голоса, и есть песни. Даже сказано, что есть звуки. И ты можешь говорить, ну, петь я не умею. Но, а звук ты можешь какой-то производить? Если ты можешь звук делать, тогда ты включен. Там буквально сказано, что есть звук вокруг трона Божьего. И интересно, как выглядят или эти звуки? И это каждый язык, каждое племя. Дух Святой, Он музыкальный. Дух Святой, который исследует сердце Отца. Дух Святой, который исследует сердце Сына. Он дает эту музыку, эти звуки, эти эмоции, передает нам. Первая или одна из причин, почему он дает нам музыку, потому что это вечный язык. Вторая причина, почему он использует музыку очень определенным образом, потому что это вечный язык и это международный язык. Через музыку мы все можем чувствовать одно и то же в то же самое время. И у нас объединяются сердца в одно. Итак, Бог, Дух Святой, Он музыкален. И люди музыкальны. Люди музыкальны. Очень часто, когда мы в духе, мы как бы на крыльях музыки. Даже апостол Павел, который не был известен как певец, он сказал, что он поет больше, чем кто-либо другой. Поэтому даже если ты не можешь хорошо петь, твой дух музыкален. Твой дух музыкален. И даже когда ты поешь в духе, ты как бы возогреваешь воды твоего духа. Итак, Дух Святой музыкален, люди музыкальны, это вечный язык, и это международный язык. Оно объединяет нас всех в одно. И также объединяет нас с Господом. Это часть из вещей, которые объединяют нас. Поэтому он использует что-то простое, как музыку. И я думаю, что это так прекрасно и просто. Знаете ли вы, что нет ни одной культуры на этой земле, в которой бы не было бы музыки? Дети еще, когда они очень маленькие, они бьют по чем-то, они отбивают какой-то ритм, они двигаются под музыку, и они поют
Они делают разные звуки, потому что музыка, она заключена в нашу природу. И я думаю, что это прекрасно. Итак, в Ветхом Завете пели песни, чтобы помнить историю. Потому что ты всегда помнишь то, что ты поешь. И не было много книг, не было много записей. Эта песня передавалась из поколения в поколение, как песнь Моисея. Она описывала историю перехода через Красное море и об исходе из Египта. Моисей со своей сестрой, они пели эту песню людям. Потом эти люди пели эту песню своим детям, чтобы они могли помнить и хранить эту историю. И Исаия 42 глава, тот отрывок, который мы только что читали. Когда Исаия сказал, пойте новую песню, он говорит о том, что эта песня будет новой. Потому что Бог будет делать что-то новое, и это как новая глава. Вы знаете, что выражение «новая песня» упоминается 9 раз в Писании. И каждый раз, кроме Псалма 39, она говорит о втором пришествии Иисуса Христа. Господь поднимает музыкантов и певцов, которые поют теологию. Вы знаете, что вы можете изменить целое поколение через песню. Даже темные и слабые мужи этого века, как Гитлер, они понимали, что если заставить человека петь какое-то послание, люди в это будут верить. Поэтому все революции по всему лицу земли, они имели свои песни. И Господь поднимает музыкантов и тех, кто будут писать песни, тех, кто понимает историю, понимает теологию. Большинство музыкантов как бы имеют плохую репутацию, когда речь заходит о теологии. Очень часто мы думаем о музыкантах как очень таких несерьезных. Вы не думаете, что музыканты на самом деле читают и изучают Библию. В основном в моем поколении всех музыкантов, которых я знала, они были одарованы. Они могли поздно приходить, они рано уходили и не сильно углублялись в изучение Писания, потому что их голоса были слишком хороши, или они имели дорогие инструменты. Они считали, что это все, в чем они нуждаются. Но сегодня Господь поднимает новое поколение музыкантов и певцов, которые как теологи, они понимают и разбираются в Слове. Потому что если мы можем петь вот это богословие, мы можем изменить поколение. Как те, кто приносил пробуждение, они пели Писание. Это Чарльз Уэсли. Он написал более 6000 гимнов. Он изменил понимание целого поколения. И одна из причин, почему Господь избирает песни, это чтобы изменить понимание.
чтобы написать, записать эту теологию на сердцах. Я могу слышать проповедь, и я буду помнить только 10% из того, что я услышал. Но если взять то же самое послание и положить ее на помазанную пророческую музыку, я буду помнить 90%, и я никогда это не забуду. Музыка имеет силу, она очень-очень сильная, она изменяет мозг, мышление. Поэтому одна из причин, почему Господь избирает песню в конце времен, это чтобы написать теологию или Его Слово на сердцах. Еще одна причина, почему Господь использует песни или музыку, это из-за духа пророчества. Последние поколения. Мы будем нуждаться в Слове от Господа больше, чем когда-либо. Не только написанное Слово, но голос Божий. И один из главных путей, как действует Дух Пророчества, это через песню. На крыльях хвалы прибывает Дух. Вот почему я говорю, что для меня нет более важного, как для пророческого певца, это пророческий барабанщик. И также операторы, которые тоже движутся в пророчестве. Аминь. Спасибо вам большое. Звук — это один из самых важных инструментов в наше время. Аминь. Он самый важный. Поэтому те, кто играет на барабанах, гитаристы, даже в Ветхом Завете, когда пророк хотел пророчествовать, он говорил: «Приведите ко мне музыкантов». Вы помните это местописание, о котором я говорю? Пророк захотел пророчествовать. Он даже не был певцом. Он говорит: «Ну, мне нужны музыканты. Приведите мне гитариста. Приведите мне барабанщика, чтобы я мог пророчествовать». И еще одна причина, почему Господь избирает песню, это чтобы тело Мессии пророчествовало. Чтобы мы были в Духе, и чтобы мы слышали голос Божий и пророчествовали, как царь Давид. Когда песня рождалась в его разуме, и когда бесы атаковали Саула, и единственное, что утихомиривало бесов, это была пророческая музыка. Поэтому я думаю, что третья причина, почему Господь избирает песню, потому что она несет с собой присутствие. Присутствие Бога. Он обитает в среде хвалы своего народа. Я верю, что наше поклонение будет нести с собой присутствие. Даже в Ветхом Завете, когда вы читаете, что слава Божья наполнила храм, что пророки и священники даже не могли стоять. Они просто падали на лица свои. И все в храме, все, что они могли сказать, это слава, слава, слава. Я верю, что будет присутствие на нашей музыке, на нашем поклонении.
что даже атеисты, когда они зайдут в комнату, они скажут: «Бог реален, Бог здесь». Я верю, что будет присутствие на нашем поклонении. И что тот способ, как будут играть гитаристы и как будут петь певцы. И все люди, они будут в этой песне любви к Иисусу. И внезапно слепые глаза будут открываться. И глухие уши будут открываться. И даже мертвые люди будут воскресать из-за присутствия поклонения. Мы не только в начале, когда это только начинается. У нас сейчас уже есть немножечко присутствия. Как в личностях у нас есть полнота Его присутствия. Но я говорю об ощутимом присутствии в наших залах. У нас есть чуть-чуть. Но как музыканты и певцы, они будут расти в слове, расти в святости. И когда в нашей каждодневной жизни мы будем нести это присутствие, и когда Господь начнет готовить землю к Своему возвращению, мы будем видеть излияние, присутствие и поклонение. Только начинают играть барабаны, и внезапно вся комната, все помещение наполняется Его присутствием. Или когда только начнет играть скрипка, все присутствующие просто будут плакать от любви Божьей. Первая причина, почему он использует песни, это потому, что теология меняет мышление. Вторая причина, потому что она несет с собой дух пророчества. Когда пророки даже будут получать слово «знание». Когда секреты или тайны человеческого сердца будут обнаружены. И третья причина — это присутствие. И я верю, что Господь использует что-то настолько простое, как музыка. И четвертая причина — это что она объединяет нас. Сколько можно собрать людей на всем на стадионе, и которые будут говорить одно и то же, в то же самое время, тому же человеку, чувствуя то же самое? Знаете ли, насколько это прекрасно? Нельзя это сделать только словами. Это можно сделать только через ритм и через мелодию. Когда мы все будем говорить к одному и тому же, к той же личности, в одно и то же время, с одним и тем же сердцем. И мы становимся как одно сердце. Мы становимся одним голосом. И везде по лицу земли. Это происходит спонтанно. И по всему лицу земли мы объединяемся в одну невесту. И я думаю, что музыка в этом является настоящим ключом. Она очень имеет серьезное стратегическое значение. Поэтому Господь использует такое простое, как песни. Это вечный язык. Это язык перед троном. Это международный язык, все люди говорят на нем. Мы все говорим на языке музыки. Оно переписывает наше мышление.
Оно помогает тебе помнить слова. Это очень хорошо для теологии. Оно несет с собой дух пророчества. Оно несет с собой присутствие. И делает нас одним. Это удивительно. Это прекрасно. Исаия знал, о чем он говорит. Я бы подумала, это слишком просто. Но это удивительно. И я хочу ободрить вас. Даже если вы не музыкант и не певец, найдите музыкантов и певцов и помогайте им. Помогите им обучиться их инструменту. Может быть, они не могут оплатить за обучение. Оплатите их обучение. Отправьте их в библейскую школу, чтобы они понимали Писание. И чтобы они понимали свои инструменты. Потому что я верю, что есть музыка, есть звук, который приходит на землю, который мы еще даже никогда не слышали. Особенно я сейчас говорю о пророческой музыке. И завтра мы углубимся с вами в то, что будем говорить о силе пророческой музыки. И даже мы будем обсуждать практические вещи. Как это делать? Как пророчествовать на своем инструменте? Но об этом я буду говорить завтра. И также я буду говорить о том, что в наших сердцах, что происходит в сердце, когда вы молитесь или когда вы пророчествуете, играя. Но сегодня хочу оставить вас с этим. И во всем, что вы получили. Самое главное — это получить дух пророчества на ваших музыкантов и на ваших певцов. И тогда ваши ходатаи будут молиться больше. И ваши учителя будут иметь больше ясности. Ваши пророки будут пророчествовать. Ваша община будет в большем единстве, когда мы готовим путь к возвращению Господа. Аминь. Аминь. Пусть Бог благословит вас.